за неделю всем было леньки готовить, и мы решила просто пожратушки в индийский ресторан. Кушай, кушай. Иди, иди. Раз. Сюда. Я хочу маслинку и вот это то наверное, спайс трошка. Стивен, ты что Лам-кури. Стивен, я не могу переводить chicken masala. Chicken И... masala. масала чикен Чикен-тика-масала. Чикен-тика-масала. Да. И рис. Я ждала вот это. Стивен, I will with this big Bible. Oh, whatever you want, sir. Ой, горячее. А? а, вот это самое вкусное. Что за хлебушек макать в вот эту подливочку. Все? Бон аппетит, Стивен. Дякую, Ютуб. Смачно. Чуть-чуть риса, рис тоже всегда вкусный. Пробую. Подливочку. Мясо. Я бы хотела таки рис купить до дома. Вот, здесь вот здесь. Вот. Там. Мне нравится индийская кухня, люблю. Но не нравится, что съел два кусочка и сытно. И все. Ну, посмаковать надо, оно все сытное. М -м -м. Баранчиком пахнет. Очень спайси. Тика масала. Чикен тика масала. Ну, просто есть По идее, домокать в этот соус. Вот так вот. Гарлик. Цвет называется гарлик. Нам. Нам. Гарлик нам. Так, макаем сюда. мама об этом. Стивен только что спросил, тут можно прийти. Буфет называется. Можно на ланч каждый день. Ой, ну А можно прийти на ужин. В воскресенье, в Сандэй. Буфет это ты, короче, платишь фиксированную сумму, заходишь, и вот тут все, и слишь, сколько хочешь. Ну, бачите такие такие, Ну, жонки стоят. И вот там всякая разная еда. ты платишь фиксированную сумму, заходишь и исыш сколько хочешь, ну, пока на исыш. Стивен, how much? Uh, 26. 26. 26. 26. 26 долларов платишь и исыш до пуза, до увалячки. Я вот так наверное, Придем. Вот это наш улюбленный ресторан, индийская кухня. Он называется Лизис. И мы решили, что мы придем какие-то выходные, придем все-таки сюда и покушаем. Все, нам смочного. Индийская кухня вкусная. Нравится мне их кухня. Она немножко американизирована. Но, по крайней мере, в этом ресторане всегда индусы едят именно. Вкусно. Особенно вот это чикин тика массала, это вообще бомба. Лучше, чем мексиканская еда. Что, нам смачного? Дякую за внимание. Ой, так. Не очень дорого. 58 вместе с такской. Но мы еще один хлеб заказали. 119. домой забирать ну, сами с собой вот этот хлеб и очень вкусный Кумус 7 долларов стоит 19 долларов Чикельтика масала 17 долларов вот, вот такие прайс